Назарий, ну что, добрый-добрый день. Как ваши дела? Привет, привет. Да Это все окей, супер. Как ты доехал до Киева? Да, в принципе, нормально. Пока что еще не планируешь переезжать в Киев на постоянку или в какой-то город побольше. Дома, как бы, а пока что жинка против, как бы. Тут согласен, если жена говорит нет, то значит нет. За этот год, за 2023 год, ты у меня учился целых три раза на прожарке, на экосистеме, на личной работе. Вопрос к тебе. Почему ты у меня учился три раза, ты не научился с первого или как? Поділісь, пожалуйста, почему три рази? Що три рази, перший раз на прожарку за два місяці, в принципі, я заробив десь сім тисяч. До цього я заробляв 700 тисяч, десь так. То есть, там, ну може бути 1500. За в час прожарки я заробив 7000 тисяч доларів. Ну і захотів, якби далі піти. понравилось, як ти подаєш інформацію, вайп, оцей нетворкінг і так далі. Тобто, це понравилось, і вже пішов на екосистему. Хоча, якщо чесно, на екосистему я, в принципі, там тільки два уроки подивився. Зато чесно. Далі що пішов на настанешну? Ти Запропонувать, потому что я заработал на прожарке, как бы большей свой доход, у меня 700 долларов сразу 2-2 500 начал зарабатывать, ну и пошел на наставниш, на наставниш уже почав 4000 долларов зарабатывать. Плюс, під час станешь, я тоже заработал как бы неплохую сумму. А скажи, пожалуйста, ты сказала, что ты за время прожарки заработал там 7000 с чем-то. Это за два месяца работы или это просто прорывной доход был, потом упал в доходе? За месяц, где-то 20 дней, где так. Ну, в принципе, за два месяца это было. За два месяца ты заработал примерно 7000. Потом ти в середньому заробляв дето 2 2,5, правильно? Так. Да. А після настанов, то зараз то вже 4000. Ну зараз, в принципі, дохід 4 450. Скажи, пожалуйста, скільки у тебе ще проектів і який середній чек? 13 проектів, 400-500 баксі, плюс ще два в процесі. Плюс вже зараз таргетолог один працює. До цього я був сам. У В маневарські було 18 проектів, але чуть відпали, бо я це все якби сам робив, то есть якість не давав. Ти коли прийшов на на прожарку, ти сказав, що ти прийшов з доходом в 700 долларов, а потім... ты стрельнул на стабильные 4-4,5 по вот к концу года. Скажи, пожалуйста, что повлияло на этот результат? Как ты считаешь? Толчок ты дал. Деякие знания, я, в принципе, знал их, я просто не использовал в практике. Ты, как бы, дал такую мотивацию, толчок. Ну, я до этого проходил, как бы, и разные курсы еще. От именно в тебе тебе сподобалось, как ты подаешь информацию, как ты рассказываешь и так далее. В принципе, это такие, что, я думаю, что, ну, толчок ты дал, как бы, мотивацию, что-то работать. То да. Привет-привет! Я не буду забирать у тебя много времени надеюсь тебе интервью нравится и ты хочешь точно также зарабатывать больше прогнозировать свой доход понимать как продавать клиентам как их находить и как вообще работает лидогенерация для диджитал специалистов хочу сказать и сделать небольшой анонс мне будет стартовать набор на мой образовательный продукт прожарка где диджитал специалисты со стопроцентной вероятностью выходят на доход от 3000 долларов за счет системы которую мы даем мы научим делегировать мы научим продавать искать клиентов и вообще строить из вашей фрилансерской Жизни какой-то бизнес, поэтому, дорогой что специалист, таргетолог, смщик, дизайнер неважно, если ты хочешь зарабатывать кратно больше, чем твои коллеги-конкуренты, жду тебя на образовательном продукте. Прожарка в описании к этому видео есть анкета. Можешь ее запомнить, и я лично с тобой свяжусь, пообщаемся, узнаем, нужно ли она тебе вообще. Если нужна, welcome. Если не нужна, то тоже welcome. Каждый раз приходя ко мне, ты каждый раз получал что-то новое от меня. Я правильно понимаю? То есть, каждый раз ты уникальную информацию получал. Да, да, в принципе. Как вообще изменилось твое личное состояние с момента, как ты делал, к примеру, 700 долларов и сейчас ты делаешь 4000? Что изменилось в твоей жизни? Что поменялось? Что ты больше, может, стал себе чего-то позволять? Может, больше начал откладывать? Может, начал инвестировать? Может, больше начал дарить подарки своей... Жене, что у тебя изменилось? В принципе, я начал больше тратить. Зараз, в принципе, я вдома не ем. то там кафешки, рестораны. Зараз больше подложу, и зараз еще, как бы, инвестую в Телеграм. То есть, зараз створю два Телеграм-канала, как бы, туда еще инвестиции идут. Это Телеграм-каналы какого, какого рода? Новостники или просто Телеграм-каналы на какую-то тему? Новости, а другие, ты, как бы, на такую секс-тематику там. То есть ты хочешь дальше куда-то масштабироваться, не только таргетом заниматься, правильно понимаю? Да. Ну, я, в принципе, сейчас хочу еще нанять таргетолог, то есть створить команду, как бы без меня працювала агенция, а далее уже еще инвестировать в Телеграм. Я считаю, что это абсолютно правильное решение, потому что пытаться, там, не знаю, десятками лет работать над агентским бизнесом, это не имеет абсолютно никакого смысла. И я чаще всего действительно рекомендую и очень сильно поддерживаю твое решение пытаться пробовать что-то новое, пытаться пробовать Telegram, пытаться пробовать любые другие площадки, любые другие бизнесы в онлайне, в офлайне, где угодно, но точно не консервироваться в рамках одного таргета, потому что на этом очень много денег, к сожалению не заработаешь. Ты во время личной работы купил себе машину. Как оно? Как твое состояние вообще? Ну, типа, это моя первая машина, я, как сказать, я был вахую. Типа, что я заработал за нее за месяц часу. Это для меня, как бы, ну, вообще... Ваху, если честно, так с матом. Ну, я вообще не думал, как бы, куплять машину, вообще не понимал, зачем она мне, но я как-то так решил. Я купил машину, тупо на эмоциях, я все не решил, я завтра пришел и купив. Буквально за два дня решил и сразу купил ее. Это за сколько ты ее взял? 7 тысяч. Это, в принципе, я за месяц заработал. Очень круто. Я думаю, что она тебе дает ежедневно очень крутые эмоции. Ты как думаешь? Да, плюс уже как бы цель на 2024 купить что-то поярче, подороже. А что бы хотел? Что-то за ауди. Хорошо, я очень надеюсь и верю, что в следующем году ты это довольно-таки легко сможешь реализовать, если ты просто системно продолжишь работать то, как ты работаешь сейчас. Назарий, а вот ты зарабатывал 700 долларов, сейчас делаешь 4. Зарабатывая 4, имея одного таргетолога в команде, и имея определенное количество проектов. Как вообще сейчас проходит твой день? Сколько ты работаешь в рамках дня? Как ты работаешь? Что ты делаешь? Опиши свой день. По часу не, сильно изменилось. Так само и працював. С до вечера так и працюю. Просынаюсь там 9-10, до вечера. По факту ничего не изменилось, потому что хочу вообще масштабироваться. Я думаю, что сейчас очень важно поставить себе как цель в ближайшее время сделать так, чтобы ты зарабатывал столько же, но работал в три раза меньше, то есть работал два часа в день. То есть я бы работал сейчас над тем, что у нас есть, начать так оптимизировать свое время и нанимать таких людей, которые помогут тебе работать кратно меньше. Я думаю, что фокус внимания в ближайшие три-четыре месяца должен быть именно на этом. Ну, в принципе, у такие так и есть. Поэтому... Так и есть. Ты сейчас над этим работаешь. Да, да, да. Ну, зараз еще один таргетолог как бы, в процессе теста. Зараз хочу передать все проекты в процессе, а далее уже еще проект менеджера нанять. Ну, зараз процесс это планы как бы, на 2-3 месяца, звільнити себя побольше часу. Можешь ли ты сказать топ-3 самых главных и основных инсайта после трех обучений у меня за этот год, которые прямо каждый день у тебя в голове красной нитью вот так вот проведены, что я действительно смог изменить в твоей голове? Первое, думаю, это таке, что быстрее тестувати, то есть протестував, как бы, гипотезу и так далее. Если не зашло, то есть тестуешь новое. Другое, это, типа, в принципе, научаться постоянно. У меня как-то раньше я научался, а потом я остановился. Можливо, из-за цього я, в принципе, там определенный час э, на этом доходе 700 100 тысяч долларов в принципе ей був. Якщо опять щедали, начался використовуватися в практику, можливо, там и швидше рис пишу. Але сразу ці навчання в практику, то тоді будут то то результат. Я думаю, что самое ключевое, почему у тебя получилось, это, во-первых, системные действия и системная работа. Без системности сложно достигать определенных результатов. Как ты оценишь себя? системный ли ты человек? Ну, еще с 10, 7, 7, с 10, в принципе, сейчас. А до этого, в принципе, было десь 5 с 10, то есть, ну, краще. Стал более системным. Мне кажется, часто люди становятся более системными в вопросах зарабатывания денег, там, лидогенерации, продаж и тому подобное, как раз-таки за счет того, что они отключают эмоции в процессах. Потому что я точно скажу, что ты все время обучаешься у меня, мне кажется, ты вообще никогда не эмоционализировал процесс, Тебе вообще всегда похуй было. Ты просто брал и делал. Вот просто брал и делал, у тебя не было вообще никаких в голове загонов. И это очень классно. Потому что мне кажется, что это будет как раз-таки ключевым фактором твоего роста в ближайшем ближайший год, потому что ты умеешь не эмоционализировать процессы. Это очень круто. Скажи, пожалуйста, что ты можешь посоветовать людям, которые боятся идти учиться. Вот, то есть у меня есть много ребят, которые зарабатывают 300 долларов, 500 долларов, 1000 долларов. И они боятся прийти, потому что им кажется, что что-то не получится, что-то не выйдет. Ты плюс-минус был на таком же доходе. Что ты можешь порекомендовать этим людям, чтобы они не боялись идти учиться? Первое, это не бояться. Робити то, что ты говоришь, как бы структура, ты, в принципе, даешь стратегию, что делать и так далее. Если это делать, доход по-любому будет збільшений. Если делать именно это. Но это не означает, что ты там пішов, если ты там ничего не будешь делать, то Как ты думаешь, Назаре, если в следующем году у меня будет еще какой-то продукт, еще какое-то предложение, ты пойдешь еще раз? Да, конечно. Но там же цель будет зарабатывать, то есть больше. Если я сейчас там 4-5, это будет уже цель до 10 тысяч, как выйти на 10 тысяч долларов. Я честно искренне верю, что следующий год у тебя случится 10 тысяч, и когда у тебя случится 10 тысяч, ты почувствуешь весь вкус этой прекрасной жизни. От всей души могу порекомендовать, чтобы ты в следующем году продолжал делать все то же самое, доверять, учиться и системно работать, и тогда 100% десятка у тебя будет. Я хочу тебе искренне поблагодарить за то, что ты в этом году и этот год провел со мной все время обучаясь у меня. Мне очень это было важно, и я благодарен, что у меня есть такой ученик, как ты, который просто берет и делает, и приходит к классным финансовым результатам и делает это в довольно-таки классной такой простоте, потому что ты просто брал и делал. Я тебе искренне благодарю за это. Дякую. Тебе тоже дякую. Сейчас вернусь. Возможно, у тебя есть что-то одно, за что ты благодарен мне за все время нашего с тобой взаимодействия в этом году. Если это есть, то что это? Дякую за то, что все знания, дав как бы пинок зад, чтобы я система нарубив, и вырез доходе Самое ключевое это рост в бабках, мне кажется, потому что можно, конечно, говорить про мышление и тому подобное, но все это классно, когда у тебя мышление поменялось, но денег стало меньше. Классно, когда вы говорите, что вы начали больше денег зарабатывать и лучше себя чувствовать. Хорошо? Тогда будем финалить наше с тобой интервью. Благодарю тебя за время, благодарю за то, что приехал, и я рад был быть первым опытом для тебя в проведении такого интервью. Ты красавчик. Такой.